подведем черту. Красная линия. На радио «Мелодия». Ну и будем подводить черту. Константин Квасов у нас в гостях, представитель общественной организации «Русские люди» и бывший теперь же кандидат в депутаты Воронежской областной думы, но с его такими прогрессивными взглядами, интересными идеями, надеюсь, он уже начал предвыборную кампанию в Государственную Думу Российской Федерации. И, Константин, нельзя будет забывать, что радио «Мелодия» — это один из основных информационных рупоров, каналов, доведения информации до людей. И, кстати, напрямую мы анализировали успех многих партий, он связан с участием именно нашей радиостанции в предвыборной кампании. Нет таких, кто выиграл и кто не участвовал бы в предвыборной кампании на радио «Мелодия». Я вам признателен, что вы мне позволяете обозначить мою позицию, и не первый раз на вашей радиостанции. Другой вопрос, мог я или не мог в рамках избирательной кампании, были возможности такие, это отдельная история. Но я признателен за то, что вы даете возможность, по крайней мере, озвучить свои взгляды, позицию на развитие нашего общества. Константин, у меня особенно сегодня у нас в передаче были некоторые сенсационные заявления с вашей стороны. Особенно меня заинтересовало о том, что северный лес, его нет, есть кустарник. Оказывается, люди защищают то, чего нет. А как же так это получилось-то, что его нет? Он был? Смотрите, по последним документам, то есть у нас особо охраняемая зона, северный лес название. Так. Но если копать в глубину, то проблема в следующем. Почему, оказывается, лес стал частью собственности, стал собственностью частных лиц? Потому что, скажем так, по той информации, которую я имею, документы содержали приобретение, если не ошибаюсь, паев бывшего колхоза, связанного с заросшего кустарником. Поэтому по документам приобреталось. Могу, конечно, ошибаться, но если я все-таки правильно все понимаю, то там был кустарник. Поэтому это позволило в тот момент купить не лес, а купить кустарник. С координатами леса. С координатами леса, да, который сейчас лес. Если в эту историю, если ее разбирать непредвзято, то, мне кажется, органы прокуратуры должны выяснить самые первые документы, первые сделки по выводу земли из государственной или коллективной собственности в частную. Что же там происходило? И я думаю, там будут очень интересные развороты в судьбе. Всплывут фамилии, и будет очень интересный разворот. Почему это важно? Потому что сейчас позиция органов власти, позиция слабого, к сожалению. В связи с тем, что право собственности оформлено на землю, то органы власти вынуждены вести переговоры об передаче этих земель, компенсации. А если будет выяснено, что сделка изначально являлась незаконной, то переговоров не надо ни с кем вести. А там же есть добропорядочные приобретатели. Пусть те, которые сделали незаконную сделку и совершили противоправные действия, пусть компенсируют добропорядочным приобретателям. Мы бы туда посмотрели, и, может быть, многие вопросы бы были сняты. И не нужно было бы искать новые земли для действующих собственников, для того, чтобы забрать в государственную собственность этот северный лес, особо охраняемую территорию сейчас. Там она особо охраняемая, но в собственности частной. Яблоневый сад. Про яблоневый сад — это тоже наша беда. Там и было возбуждено в свое время уголовное дело в связи с незаконным переводом земли и использованием их. В итоге часть этих садов застроена, часть была пока не застроена. И я надеялся, что, по крайней мере, незастроенная часть садов будет оставлена как зеленая зона нашего города. И никто ж не препятствует, к примеру, там плохие деревья. Давайте плохие уберем, новые посадим. Здесь же вопрос целеполагания. Что мы хотим на этой территории? Сохранить зелень или чтобы там появились дома? Если мы принимаем решение, чтобы появились дома, то, конечно, деревьями заниматься не нужно. Но если мы хотим сохранить зеленую территорию, никто нам не препятствует высадить новые деревья на этом земельном участке и сделать нормальный парк. Там, может быть, как крайний случай, с тем или иным социальным объектом, которого не хватает в этой зоне. Спортивный. Можно там посмотреть, да. А у нас, получается, стратегически мы опять теперь видим эту территорию под застройку
квартирными домами. Я считаю, это неверно. И, надеюсь, депутаты, адекватно воспринимающие развитие города, не допустят, будут, по крайней мере, выступать против такого генерального плана. Ну что же, подходит к концу время нашей передачи. И, может быть, создаваемый вами совет избирателей поможет реализовать то, что пока нам только снится, да, когда избиратель очень активно влияет на своего депутата, взаимодействует с ним. Это снится. Но бывают мысли, чтобы эти сны были наяву. Сны наяву Бурито закончит нашу передачу. Спасибо. Красная линия.